Гужва, старша викладачка кафедри прикладної соціології та соціальних комунікацій, керівниця відділу реклами та брендингу Харківського національного університету імені Василя Назаровича Каразіна, випускниця програми Відкритий світ від посольства Сполучених Штатів Америки. Також Ольга заснувала міжнародний онлайн-журнал, в якому працює головною редакторкою. Ольга очолює незалежну громадську організацію. Як науковиця спеціалізується на вивченні корупції і недоброчесних академічних практик рецензуванні наукових текстів. Олю, якщо говорити про сьогоднішній день дуже багато інформації, інформаційний шум, інформаційний бум, інформаційна хвиля по-різному її називають. Чи змінилося інформаційний простір, інформаційне поле в зв'язку з тим, що інтернет дав можливість бути? засобам массовой информации дуже багатьом. Но мне кажется, что, безусловно, мы можем согласиться с тем, что информационное поле очень сильно изменилось. И даже если взять такой показатель, как количество информации, которая продуцируется с каждым днем, есть очень интересные данные, которые говорят о том, что за сутки продуцируется количество информации. Сюда включается электронная почта, фотографии, то есть любого контента, которое равно по объему э, несколько миллионов библиотек э, Конгресса. Еще дня на планете. Безусловно. И э, вопрос не в том, что информация стала больше, даже не вопрос, а проблема, а в том, что мы делаем с этой информацией. Актуализируется вопрос управления такими потоками информации и вопрос систематизации и поиска нужной информации. Вот эта проблема на сегодня актуализировалась. И если сравнить современного человека с первобытным человеком, то в принципе они находятся в одинаковых условиях, потому что первобытный человек ничего не знал, что находится за пределами его времени среды обитания и каждая новая а, информация была для него неизвестная, он не знал правда, это как ее верифицировать, что с ней делать. И современный человек фактически находится в тех же условиях, потому что огромное количество информации, огромное количество информационных потоков и в этих потоках нужно найти то, что тебе нужно и нужно с этими информацией что-то делать. То есть такие апгрейд людины, так? да. в истории. То есть для того, чтобы быть эффективным, управлять этой информацией, либо безопасно потреблять эту информацию, нужно иметь определенные компетенции. Это тоже новое, что было, чего не было раньше, чем раньше не задумывались. То есть медиаграмотность, так? Медиаграмотность, медиакультура, медиагигиена. Есть очень много терминов, которые говорят о том, что... А, потреблять информацию тоже нужно ответственно, ответственно, да, потому что мы не можем все верифицировать, мы не можем все прочитать. Мы Если не можем говорить про засобы массовой информации, какие есть такими, ну, какие mm -hmm. Працюють, все, что мы знаем о нашей реальности, мы знаем благодаря средствам массовой информации. И это факт, потому что они дают нам а, фрагменты, которые мы сопоставляем, которые мы фрагментарно выкладываем пазлы, благодаря этой информации мы имеем представление о том, что происходит вокруг. Есть три модели взаимодействия медиа и общества: это тоталитарная, манипулятивная и диалоговая. Безусловно, самая демократичная – это диалоговая. Сейчас мы видим существуют гибридные формы, которые где, безусловно, манипуляция является одной из составляющих. Почему? Потому что это эффективно. Путь внушения, рационализации, объяснения, он очень долгим. Если мы хотим эффекта и эффекта краткосрочного, манипуляция ⁇ это то, что позволит нам этого эффекта достичь. Сьогодні народний депутат Петро Петренко зустрівся з десятками вдячних йому людей. Жінки, діти та навіть суворі чоловіки не скупилися на слова подяки. Це золота людина. Просто молимося на нього. Голосувати підемо тільки за нашого пана Петренка. Сам пан Петренко поводить себе як завжди. Скромно каже, допомагати людям це його робота. Я вважаю, що я зробив ще замало для людей. Більше зможу, коли опинюсь в парламенті. І ти повірив? У каналов тоже есть владельцы. Помни про это, когда включаешь тебя. Знаем, что 75% массовой информации принадлежит политикам. Когда мы говорим о эффективном способе управления информацией, то здесь появляются сразу те, кто хочет управлять этой информацией. И безусловно, они заинтересованы в том, чтобы монополизировать эти ресурсы, либо иметь как можно больше каналов управления. И зачем потребителю используют, употребляют информационный продукт. Во-первых, потому что они хотят быть социально компетентными, они хотят иметь представление о реальности. Оно обеспечивает состояние онтологической безопасности. Нам некомфортно в ситуации, когда мы не понимаем, что происходит, и мы готовы доверять информации, которая нам кажется оперативной, достоверной, в которой, как нам кажется, не присутствует манипуляция. Мы выстраиваем эту иерархию, и в ситуации небезопасности, в ситуации кризиса, в ситуации конфликтов, собственно, в котором перманентно находится уже много лет наше общество, эта иерархия очень часто не имеет рационального объяснения. Кто эксперт? Очень хороший вопрос. Кто эксперт сегодня? Судьи кто? Очевидец, человек, который имеет определенные компетенции, который имеет определенную специализацию. В условиях, когда индекс доверия к органам власти низкий, к любым государственным представителям, каждый представитель общественности ищет своего эксперта, которому он будет доверять, и соответственно выстраивает иерархию либо рейтинг тех каналов, где он будет оперативно искать информацию. Оперативность – это еще категория одна, в которой мы нуждаемся, потому что в ситуации неопределенности, неуверенности в того, что будет завтра, нам нужна оперативная информация. Мы не можем тратить время на верифицирование информации, это долго. Мы должны для себя обозначить источники, и это снизит наше состояние стресса, которым мы будем То Я правильно разумею, на сегодняшний день у потоки, как можно себе Відчувати безпечно, так якщо повертатися до того образу людини, яка вийшла зі свого простору і розуміє, що вона в іншому, тобто для себе в першу чергу знайти ті джерела інформації, яким я довіряю, так. Безусловно, нужно в, определиться с теми источниками, которые являются в глазах потребителя компетентными. И здесь, безусловно, к нам на помощь могут прийти инструменты медиаграмотности, о том, как верифицировать информацию, кому можно доверять. Есть сайт StopFake, где мы можем проверить. Если в, на этом сайте уже есть определенные источники и часто встречаются их сайты, то, наверное, не стоит доверять этим источникам. В целом, безусловно, сейчас с появлением интернета, социальных сетей, вы Совершенно такая многоуровневая иерархия, когда официальные медиа, их комментарии, их публикации верифицируются с мнением, высказыванием активистов, людей, которые присутствовали на этом событии. И здесь, безусловно, вот этим процессом очень сложно управлять, потому что он... И, с одной стороны он диалоговый, но с другой стороны э, есть определенная рационализация. Да? То есть когда уже потребитель проделал определенную работу, и он сам смотрит и заходит на один, два, три, четыре источника. Но это осознанный процесс, это ответственный процесс, и за потребителя никто это не сделает. То есть это необходимо дойти и самостоятельно решить, что да, я понимаю, что информация. Информация много, много, существует шумов, и я сознательно выбираю медиаграмотное поведение и медиа ответственны в потреблении информации. Если говорить про интернет, то, власне, у нас довіра есть такая точка зору, есть данные, статистика, что доверие до ЗМИ падает. Если мы посмотрим показатели доверия к медиа других стран, то они приблизительно будут, разница безусловно будет, но приблизительно уровень доверия будет на одном уровне. Это не значит, что медиа не справляются со своей функцией, это значит, что поменялся тип потребления информации. И Появился новый формат, появилась новая культура, появились новые практики. И, безусловно... Ну, если описать все это, то что, что изменилось? Какое оно стало? Оно стало многоуровневым, оно стало не всегда предсказуемым, и появились возможности диалога. И здесь... социальные так? Безусловно. Появились возможности диалога и появились возможности обратной связи. И мы видим, когда медиа реагируют на то, что происходит в социальных медиа, они подхватывают пост в социальных медиа, может являться объектом сюжета, на основании его делаются какие-то выводы, пишутся там я не знаю активисты подхватывают то есть это стало эффективным каналом коммуникации который дает результат и это является очень важным потому что э, потребители информации они не пассивны больше они участвуют в процессе и они конструируют эту реальность вместе с журналистами вместе со средствами массовой информации это новое но этот момент он должен также наделять эти группы ответственностью. То есть если ты участвуешь в конструировании, ты несешь такую же ответственность за контент. Если говорить про, ж таки, войну на Сходе Украины, чи действительно там какие-то особые технологии были использованы, они войны, или информационное поле войны, то есть что происходило там? Ну, мне кажется, что в этой ситуации нужно перестать искать виноватого и объективно проанализировать ситуацию. Безусловно, технологии были и есть, эти технологии очень стратегически продуманные. Они были и... до момента. Они до... были, они были разные, они были до момента, они есть сейчас, присутствуют, и все это создает определенный фон, определенное информационное поле, определенный дискурс. А, в в котором они, собственно, и живут. И, безусловно, когда все вокруг говорят одно и то же, транслируются одни и те же форматы, делается акцент на одних и тех же ценностях, в этом поле сложно быть другим потому что нет альтернативной точки зрения. Если эта альтернативная точка зрения звучит через социальные сети, через какие-то другие каналы, то нужно иметь очень большую смелость для того, чтобы эту точку транслировать. Еще, как говорил Монтейн, да, он очень Люди скорее склонны уступать и пасовать, чем проявлять mm -hmm. что-то. Это, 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 это не совсем конформизм, это скорее ближе к чувству, к инстинкту самосохранения. И здесь мы не можем это критиковать, потому что... мы подстановите к чему-то выданный загрозный Але Безусловно. Це Если иначе. вы видите, что все вокруг поля сконструировано так, что другой альтернативной точки зрения там не представлена, вы не знаете, насколько эта точка, которую вы, та информация, которую вы получили, она достоверна. Лишь была представлена. Я вспоминаю там 14 mm -hmm. рік, как активисты, mm -hmm. проукраинские с прапорами Украины выходили на площадь то, что произошло, это уже результат информационного влияния, и мы не можем говорить о том, что в данный конкретный момент можно было на что-то повлиять. Мы уже имели результат информационной работы, информационной политики, которая, технологии, которая была применена. И теперь вот сколько лет, наверное, продолжалась эта технология, сколько лет нужно будет работать для того, чтобы понимание ситуации изменилось. Вірили, а ти безкоштовна газета безкоштовна тільки для тебе. Хтось вкладає гроші у те, аби ти її прочитав. Шукай, кому вигідно. Мисли критично. Що це за технологія? Ну багато хто посилається на Гебельса. То, что мы можем объективно наблюдать, это гораздо, наверное, совершеннее, чем то, что делал Геббельс, потому что у Геббельса было только радиолистовки и печатная продукция, и благодаря этому он мог сделать многое, да? то есть манипуляция была эффективная, она работала и имела большой охват. То, что сейчас ресурсы, которые имеет российская медиа, это интернет-технологии, это визуальные технологии, это телевидение. Безусловно, это гораздо больше и гораздо эффективнее можно воздействовать. Это не хаотичные тех... какие-то тактики, это целая стратегия, все медиа имеют определенный дресс-код, который унифицирован. То есть, если вы посмотрите новости разных каналов, не надо для этого проводить большое исследование. Посмотрите новостные сюжеты, вы видите, что они все сделаны в одном формате. Они используют одну и ту же лексику, один, одну и ту же риторику. Иногда даже похожие интонации вы найдете. Все это создает тот информационный фон, то информационное поле, в которое погружается огромное количество людей. То есть это не усвідомлена мимикрия? Один... Безусловно. Безусловно. А да, и безусловно, это воздействует, потому что мы хотим ощущать себя в безопасности. Для того, чтобы ощущать себя в безопасности, нам нужна достоверная оперативная информация. Нам нужна информация, которая позволит объяснить даст нам объяснение того, что происходит вокруг нас. Мы ее получаем, мы переключаем каналы, мы ищем альтернативные источники, даже если мы мыслим рационально и хотим, хотим быть медиаграмотными. И видим, что информация одинакова на, на многих источниках, на многих каналах. Что мы получаем? Мы получаем картину мира которая является в итоге нашей реальностью и нашей позицией. Еще одна важная составляющая – люди хотят быть социально компетентными. Если мы будем транслировать а, непопулярную альтернативную точку зрения, то к нашему беспокойству, к нашему страху, к нашей неопределенности добавится еще и аутсайдерская позиция, что крайне невыгодно ну, никому, да, ни одному из членов общества. Сколько часов потребно, чтобы, властная ось ця, цей формат стал природным для людей. Они так начали думать, что это их информационное поле, это их картинка света. Это так мое быть. Ну, сколько времени на, этого, на, на это необходимо, это такой, наверное, риторический вопрос. Психологи говорят, что привыкание наступает через 21 день. Да, если вы хотите поменять свои привычки, то достаточно 21 дня в ситуации стресса, когда культивируется целая культура страха. Мы можем говорить, что это действительно эти элементы в манипулятивных технологиях используются, на этом они обыгрывают потому что так а, проще, наверное, большие массы людей заставить действовать определенным образом, то, наверное, в ситуации стресса, страха эти процессы происходят быстрее. Что нужно сделать, чтобы вырваться из этой ситуации, из этой матрицы? Убрать информационное поле. Здесь, наверное, Только актуально переезд. сказать о запретах, да, то есть, когда меняется. То есть с этим невозможно работать. То есть то, те, что закрывают сейчас сайты, это влажность с связано, так? Это элемент информационной политики. Его можно критиковать за несвоевременность, отсутствие разъяснительной, сопровождающей какой-то составляющей, разъяснительной, да, почему это происходит. Но то, что он даст свой эффект, это безусловно. Какой здесь... эффект? Ну, и, например, ты про что, если повертаюсь, так, это захист нашей аудитории, яка, возможно... Коливається з одного інформаційного поля в інше. А, якщо про те населення, яке є українцями, так які мають українські паспорти, mm -hmm. і власне у них зараз вже точно, я так розумію, немає альтернативної точки зору, оскільки вони не спілкуються з тими, хто тут. І, можливо, деяким доносять іншу альтернативну точку зору. Ось тут не є загроза того, що ми культурно втратимо. их, тех людей. А, мне кажется, это берет определенную Я не говорю про сайт, информацион... я говорю про социальные мережи, там, где происходит общение. А вот запрет информационных социальных сетей, он как раз уберет информационный шум, уберет дискурс, который очень активно внедрился в нашу жизнь. И те, кто присутствует в этом пространстве, они этого не замечают, не рефлексируют, потому Например, что он что интегрирован. Uh, эти это определенные форматы текстовые. то есть это ретрансляция определенных фреймов, определенных стереотипов, определенных фраз. То есть это с одной стороны сбор данных, с другой стороны ретрансляция выгодных uh, фреймов, стереотипов, форматов текста, которые могут быть использованы, mm -hmm. в том числе и в мани манипулятивных технологиях. Ну сейчас, зараз, ну таки про нас, про всю mm -hmm. сторону. Uh, с нашей Украине. стороны, ну я, а это... я еще про, про, про ту сторону. Тобто, ну, як я бачу, тобто на сьогодні там Укртелеком не працює, Київстар не працює, МТС ледве працює. У них вже власна мережа. Тобто, ну по суті, ця інфраструктура створюється дійсно, вони створюють інфраструктуру окремості. В республику Лавка. Здесь вопрос опять-таки тактический. Как мне кажется, такое решение должно было быть принято гораздо раньше, и тогда бы уже к этому моменту появились какие-то альтернативные способы, так как у нас уже есть определенный период и там тоже не стояли сложа руки, а что-то происходило, то, безусловно, мы теперь в ситуации, когда нужна такая проактивная позиция, когда уже нужно реагировать на то, что есть, и нужно наверстывать. И это усложняет ситуацию, но, тем не менее, мне кажется, это вынужденная мера, которая позволит хоть как-то двигаться дальше в плане информационной политики, информационной безопасности. Mm -hmm. То есть эта ситуация, как, когда мы проходим контроль в аэропорт, нам, наверное, неудобно, мы знаем, что есть определенные ограничения, но мы понимаем, для чего это делается. Вот это такая же вынужденная мера, которая, безусловно, нужна. Сопровождение, информационное разнесение, потому что не все понимают, какая опасность и для чего это вообще необходимо, и как информация может быть опасной. Ну, это распространяется очень часто позиция транслируется, когда родители говорят: "А ничего страшного, сидит ребенок с компьютером, не на улице же гуляет". То есть, но ну, на самом а деле. А танцы Никиты? Безусловно, опасность там тоже присутствует, и она такая же реальная, несмотря на то, что ты Віртуальне пространство опасність абсолютно реальна. Тобто це теорема Томаса. Будь-яке населення, яке піддається впливу подібної інформаційної пропаганди, маніпуляції, буде діяти подібно до того, що зараз відбувається з людьми на Донбасі, коли вони просто підтримують. Не все способны верифицировать информацию насколько компетентно, как это могут сделать эксперты. Это очень длительный путь, и нужно понимать, какие источники да, мы можем верифицировать желтую прессу желтой прессой и сказать, что да, мнение совпадает, значит этот источник достоверный. Поэтому, безусловно, если ты погружен в это информационное пространство, ты не обладаешь инструментами, как это верифицировать, либо экспертный пул рядышком, да, он не присутствует, то, безусловно, рано или поздно ты начнешь доверять этой информации, и, все, и, вся информация будет оцениваться в категориях «правда», «ложь», «белая», «черная», то есть то вот, это не зависит появится. от уровня IQ человека. Абсолютно. Не, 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 То есть это компетенция, во-первых, наработанная, во-вторых, это миф, да, что люди там с высшим образованием, безусловно, люди с высшим образованием, ими манипулировать гораздо сложнее. Но если они эти навыки не применяют на практике, то они могут стать жертвой манипуляции точно так же, как и человек без образования. То есть есть врожденные критические способности человека мыслить логически и критически, которые э, будут интуитивно подсказывать, что нужно где-то uh -huh. посмотреть. Ще. Все ж таки, як о, з тим населенням бути, яке на Думовесі зараз перебуває під впливом місцевого, ну, по суті, так само про російського ЗМІ? Я думаю, что нужно искать альтернативные источники, ни в коем случае не оставлять их в этом информационном вакууме, потому что Эти технологии не дают результаты, если они не будут слышать альтернативную точку зрения. Есть разные способы, как можно уйти от информационного шума. Либо не потреблять информацию, но если ты находишься там, это крайне тяжело, либо получать альтернативные источники. И здесь будет очень много барьеров, потому что уже большой период времени прошел. И теперь вся информация, которая будет поступать, она уже будет проходить через определенный кредит недоверия, настороженности, определенный факт информации противоположной. Безусловно, но это нужно делать. А каким например. чином? Что може это может быть? Эффективное джерело информации? Это люди, которые будут туда приезжать? Это люди. Это общение лицом к лицу, что безусловно. Это визиты сюда, да, общение с родственниками. Это та же печатная продукция альтернативная, листовки, газета. То есть Не треба изобретать велосипед, має бути комунікація, має бути інформація, якщо є інформаційний запрос, то должны люди знати, де інформацію альтернативную можна знайти. Є такі фоторологічні прогнози, що у зв'язку з тим, що на сьогодні майже кожна людина, яка має профайл, а ми бачимо таких людей, які мають там і 10 тисяч підписників. Ну, це по суті підписники, ну, у газети угу. такий наклад. то Засіб массы информации зникнет. Я бы не была насколько пессимистична о том, что исчезнут газеты. Если мы возьмем пример Times, то предоплата газеты в интернете в онлайн-версии существует. В печатном виде она существует, и это является определенным стилем. Опять таки, возвращаясь к тому, зачем люди потребляют информацию, журналистика и медиа это гораздо больше, чем фактаж это ощущение себя и конструирование своей собственной реальности. И здесь, безусловно, будут, наверное, более диалоговые, открытые взаимоотношения потребителя и журналиста, читателя и журналиста, и будет некая гибридная такая модель, которая позволит участвовать в процессе конструирования этой реальности наряду с журналистами, экспертами, медиа, выступать экспертом, давать обратную связь то есть появится возможность рефлексии но медиа и журналистика они не исчезнут более того как говорил тот же агилви что печатные газеты тоже никуда не денутся у него есть 13 прогнозов которые он говорил и один из них это то что э, никуда печатные медиа не денутся потому что никуда не денутся печатные книги потому что приятно держать в руках печатную газету дышать типографской краской <гласно> и ну, это определенный стиль потребления информации. Если тобто, он будет более разумею... осознанным и ответственным, то, соответственно, эта ниша тоже никуда не денется. Я так понимаю, просто журналистика изменится за своей якостью? Она поменяется за своим содержанием, поменяется формат общения, и появится категория ответственности, взаимной ответственности. То есть ответственность за продукт будут нести и журналист, и потребитель этого продукта. Репутационный и законодательный? Безусловно. depp